Всем привет! Приветствую вас на своем канале, меня зовут Мадина Баймурза, и сегодня я хочу сделать с вами распаковку моего нового робота-пылесоса. Я выбрала такую модель, сейчас мы вместе все откроем, я вам все покажу. Во-первых, это экономит мое время, экономит мои силы и, в принципе, учусь делегировать. Это очень важный навык. Пойдемте со мной. Got kick.